После вчерашних испытаний пришло некоторое понимание недостатков. Во-первых, руль плохо себя показал. Я здесь немножко нарастил, чтобы площадь его увеличить, и перенес его от винта подальше, потому что мешает, когда винт сильно крутит, здесь воздух появляется и просто вообще не работает. Вот, теперь должно работать по идее. Поменял винт, стоял вот такой, поставил вот такой, немножко отличается по углу вхождения и кругленький такой он. Ну, самому интересно, что это даст. Буду сегодня испытывать. Намного лучше, но все равно полный газ не дашь. Поворачиваемость улучшилась, ход улучшился с этим винтом. Но все равно вот полный газ даешь, как бы, да, надо поглубже, наверное, винт просто поставить. Вон, утки здесь плавают рядом. Задний ход. Ути-ути, га-га-га. Хоть лодка и не весь свой потенциал использует, но все равно интересно. И также интересно над ней работать. Не просто купить где-то и как бы выехать, и она вам надоест за пару поездок. Красота. Газ у меня установлен на 30%, чтобы не было срыва. Вот так вот. Но этот дефект я исправлю, думаю, что. Не хочу винт переставлять ниже, хочу все варианты испытать. Поэтому вот такую доработку хитрую сюда придумал. Не знаю, вот должно как-то подействовать. Надо испытания проводить. Вот, лодка немножко преображается потихоньку. Striking twice, mess with thunder, and you pay the price. Thunder and paradise, sun sacrifice, mess with thunder, pay the price. Yeah! Да, эта штука дала некоторый эффект, но все равно недостаточно, я думаю. Поэтому с винтом буду явно что-то делать. Скорее всего, буду ниже его опускать, либо вообще вот здесь будет под дном, да, под самым. Вот, ну руль, в принципе, нормально, можно оставить на месте.
Можно добавить второй сюда, если этого мало будет, но вообще, по идее, должно хватать. Может быть и мало будет, потому что вот как большая получилась. Это длина около 70 сантиметров. Вот, потом по охлаждению явно надо работать. Вот. Так. Потом еще раз проверим и займемся внешним видом.